Сегодня мы будем делать самую безопасную процедуру. Метології в кабінеті Анни Гаріч. і перед цим ми будемо спочатку знайомитися, розказувати всі деталі процедури. Тому ще зі мною перш ніж почати саму процедуру. Ми захотіли ближче вас познайомити з спеціалістом, який буде її проводити. Аня, розкажи, хто ти, ким являєшся, і взагалі більш трішки детальніше про себе. Всім добрий день. мене зовут Аня Гаріч, я косметолог з медицинським образуванням. Я являюсь косметологом, естетістом, ін'єкціоністом, також апаратною методикою. Сьогодні ми вирішили провести не просто процедуру а. Процедуру в форматі питання-відповідь на самі актуальні, які турбують і мене, і аніних клієнтів. Тому я думаю, буде вам дуже цікаво. Так, ну і перше питання, яке найбільше. турбует всех, и ну именно в том числе, с какого возраста можно ставить ботокс. Каких-то определенных возрастных критериев к ботоксу нет. Я даже вам расскажу такую краткую историю о том, что э, ботокс вообще придуман издавна э, для деток, которые больны, например, ДЦП. Прокалывают ребеночку, например, в ножку, в ручку для того, чтобы расслабить мышцу и ребеночку было более-менее комфортно. В возрастных ограничений нет, вы можете начинать этот ботокс колоть, ботулотоксин, правильно говорить, вводить його для розслаблення м'язс, починає там от 18-19 років. Для доже здесь більше підходить не з какого віку, а по показанням. Добре, якщо немає конкретного межування віку, з якого можна колоти, які основні показники для цієї процедури? Основний показник, як би то латоксина, являється гіпертонус м'язс. Будь-то ласінні лапки, будь-то зона лба, будь-то масетер, то тобто жватільна м'язс, говингальна олібка, тож тобто, навіть зону зона м'расслаблення То есть мы смотрим на а, проблемы пациента данного. А чи возможно такая, что наступает такой век, в якому уже поздно колоть эту процедуру. К сожалению, наступает. Как раз таки после 50, но я говорю примерно 55-60 лет, к сожалению, бутылотоксин может сыграть, э, в лучшем случае он не сыграет вообще никак, вы проколите препарат, и вы не увидите никакого результата. В худшем случае действительно может пойти э, птоз века. Более того, кто страдает мигрениями, для вас очень большой плюс. Когда мы вводим препарат бутылотоксин в зону лба и межбровной части, я вас обрадую, но мигрени исчезают. Болит шейно-воротниковая зона, у меня часто давление в зад... затылочной части, то есть повышенное давление. Можете ли вы мне сделать такую процедуру, как ботокс? Я скажу, что я к этой ситуации отношусь очень скептически. Все-таки я считаю, что косметолог должен э, да, многое уметь делать, многое знать. Но все-таки я считаю, что если работать скажем так, на работу по расслаблению мышц, чтобы не болела совсем голова, чтобы работать на нервную мышечную систему – для того, чтобы расслабить и шею, да, и плечи, чтобы расслабить наши вот мышцы в шейно-воротниковой зоне. Я все-таки считаю, что э, пациент должен идти к узкому специалисту, который занимается конкретно неврологией. Этот специалист, врач, мог действительно сделать доплер сосудов, УЗИ головного мозга и так далее, и так далее. И уже в дальнейшем сделал ему такую процедуру ботулотоксина по всей шейно-воротниковой зоне, расслабился эти мышцы, и дальше мог этого пациента вести. Поэтому... Поэтому каждый специалист занимается своим направлением. Да, совершенно верно. А что ты скажешь на рахунок того, что ботокс растягивает мышцы? Ну, хочу сказать, что это полный бред. На протяжении двух недель вы наблюдаете результаты результат ботулотоксина. И что происходит? Ваши мышцы расслабляются, и вы уже так активно не можете, а, например, хмурить лоб. Поэтому ничего там не перерастягивается. Это не гель, это не гиалуронка, это обычная вот жидкость, как водичка, которая она ничего не может перерастянуть. Вот я почула такую историю про то, что после процедуры ботокса уже сильно начинает утекать лицо. Но на самом деле нужно разбираться, почему это так. Действительно может быть большая дозировка. Ботокс может дать легкую отечность. Это факт. Из-за того, что идет как бы блокировка мышц, расслабление мышц, это Це ще являється на самом деле норми. Адін-два дня може бути легка тічна. Це один пацієнт із 20-30, це очень річні рядки. Ми пацієнту після процедури даємо ряд рекомендацій. І якщо пацієнт не придержиє таких рекомендацій, то може дати бути какая-то легка тічність. Перед самою процедурою є якийсь ряд рекомендацій, які повинні повинен дотриматися кожен клієнт. Я не знаю, чи це для продовження ефекту, чи це просто суворе таке дотримання. Для того, чтобы максимально результативно прошла процедура, что ты при этом можешь сказать? Естественно, я пациенту даю ряд показаний, противопоказаний, и пациент должен быть, естественно, здоровый, не иметь каких-то хронических заболеваний, не онкологических. В период лактации кормления грудью, а в период беременности я тоже не рекомендую, я не провожу такую процедуру. К счастью, Ботокс никак не влияет на грудное вскармливание, то есть на молочко. Например, если пациентка кормит грудью либо беременной и не договор да, сделала данную процедуру, в силу того, что пациент да, может немножко там, испугаться иглу, например, немножко застрессовать на фоне вот этого микростресса, может, да, немножко там, не дай бог, перегореть молоко, сорваться беременность, то есть поэтому э, это категорическое нет. Я отказываю таким пациентам, я не берусь. Как часто тратят проводить эту данную процедуру? Сколько он там держится и как он выходит из организма? Сейчас ботулотоксин э, держится и это норма от 3 до 6 месяцев. То слово, когда вот индивидуально. Почему так происходит. Буталотоксин действительно к нему тоже есть какое-то привыкание. Моя рекомендация все-таки, если вы видите, что прошло 4 месяца, буталотоксин уже не действует на вас, то есть у вас уже мимика вернулась в ваше исходное состояние, я рекомендую еще месяца два поддержать, чтобы максимально ваш организм, скажем так, очистился. То сугубо говоря, это два раза в год. А скажи, пожалуйста, если я, например, сейчас иду по улице, побачу твою рекламу, чему же я зайти вот так просто с бухты барахты, сделать эту процедуру? Че я должна быть данная до подготовленная сейчас? Ну, конечно же, человека я приглашаю приглашен в кабинет, и данную процедуру я откажусь сразу делать, потому что я не знаю, человек с улицы зайдет, я не знаю в данный момент, чем она больна, что она пила, что она ела. Ну, как минимум, я с ней проведу консультацию, проведу с ней, соберу анамнез, заполню документы, даст соглашение письменно о том, что какие у нее, возможно, аллергические реакции есть и так далее, и так далее. И только после этого мы назначим с ней термин на процедуру. Какой процент на аллергических реакций после этой процедуры? Никакого. Вы понимаете, может быть аллергическая реакция, просто совпадение. Ботокс, это я повторюсь, самый безопасный препарат. После процедуры я не рекомендую сразу идти, например, в солярис, загорать. Я не рекомендую идти на пляж, купаться в речке. Вот на это может быть аллергическая реакция. Но больше не на это, а на то, что мы просто можем занести какую-то патогенную микрофлору, какую-то бактерию, какую-то, не дай бог, какое-то да, воспаление может быть в зоне проведения инъекции. Могут воспалиться места проколов. Думаю, что кожного беспокоит это питание. Что три месяца это мало, реально. Чи можно какими-то народными может, методами продлить термин носки этого? Ну, что-то еще, такое, знаешь, с ряда фантастика. К сожалению, порадовать я вас не могу, потому что действительно, на сегодняшний день бутолотоксин, те люди, те фармацевты, кто его создает, они действительно сделали сейчас эту молекулярную форму, немножко слабее, нежели это было еще три года назад. Я не рекомендую принимать витамины группы Б. Витамины группы Б это в целом действует на общее как бы состояние человека здоровья именно на нервную систему. Ботулотоксин расслабляет, да, как бы нервные молок, да, чтобы не было подачи импульса, чтобы так лобик не двигался. А витамины группы В наоборот, расслабляют, успокаивают. И получается, что вам не будет плохо, если вы будете принимать витамин группы В и параллельно вы поставили ботулотоксин. Но вы просто сократите срок носки ботулотоксин, То, чтобы ботулотоксин проходил дольше, простоял дольше. Это можно принимать и нужно принимать витамины цинк місця, де ставиться ботокс. Это решает сам клиент. ну, допустим, там, під, під до зеркала, не нравится, как тут брова поднимается. Чи это выбирает сам специалист по своему бачению. Конечно, вам может даже казаться, что там нужно конкретно в этой зоне, где вы говорите, там бровка поднялась, уколоть. На самом деле это не так. Я смотрю конкретно на мышцы. У вас может быть в мышце в одной, где вы сгибаете, да, например, глазик, вы можете увидеть одну глубокую мышцу, но при этом там может быть 15 морщин. Мы колем не в морщину, а конкретно в мышцы. То есть я смотрю, как расположены у вас мышцы. Все люди индивидуально, у всех мышцы по-разному, например, на лбу, да, по-разному. кого-то Птичка, морщинки, у кого-то паралельно, у кого-то одна горизонтальна, у кого-то гіпертонус більше на одну бровку, а вторая взагалі как бы, как там нічого и нет. Тому все сугубо індивідуально і колем тільки в мирці. Клієнта, от я як майстер перманенту, да, і я бачу, що явно дуже сильно асиметричні брови. От чи можу я відправити його до тебе? Бо я, наприклад, розумію, що перманентом не кожну асиметрію можна виправити, чи може я до тебе відправити його як до спеціаліста, щоб ти йому за допомогою косметологічних процедур, саме цю ботокса, як наприклад. его выремняло. Да, это возможно. Это возможно. Опять же, мы смотрим на расположение мышц, мы просто смотрим, как стоят у нас бровки. И чтобы немножко подровнять и выровнять на одном уровне, просто на одной половинке брови, то есть выше брови, мы бровь не колем ни в коем случае. Просто колем немножечко больше дозировку, и тем самым мы одну бровку чуть приопускаем, а вторую мы колем, наоборот, чуть выше. То есть мы делаем лифтинг, подтяжку более выше. И плюс-минус мы можем урегулировать вот это вот расстояние межбровное. И все это возможно. Скажи, будь ласка, вот такое прям питание, не знаю, мабуть, очень-очень дуже... Тупе. Я це зранку встаю, і от в мене отут внизу такі мішки. Ну, тобто я чогось думаю, що це можливо в майбутньому мені треба буде зробити блефоро. От, наприклад, можна вколоти під лаза ботокс для того, щоб в мене отут мишці вони якби не пригали, не, не збігалися в кучку. Чи це взагалі можна за допомогою цієї процедури обрати? Ну, судя по тебе, я не віжу у тебе ніяких малярних мішків, не віжу ніякої отечності. То, що ти отак так делаєш, вот це просто видувається твоє глазне яблоко. А по поводу а, ні, сюди ботокс ми не ставим. В некоторых случаях индивидуально можно микро-микродозы, его еще называют мезоботокс, можно проколоть мезоботокс для того, чтобы сократить количество мелких морщин, но вообще ботолотоксин прокалывается сугубо в периобитальную зону, то есть ну, как бы и сбоку. Моя, у меня была такая история, пришла клиентка и после процедуры ботокса она и пришла такая ускладывание, птоз ока. Ведь чего это могло быть? Есть определенная зона, я же повторюсь, колем только мышцы. Скорее всего, на 99,9% я уверена, что первая большая дозировка, вторая слишком низко укололи. Препарат, он как жидкая субстанция, это не гель, это как водичка, лекарство. И он имеет диффузию, он распространяется. Когда мы его вводим, естественно, оно расходится по месту примерно на 2 сантиметра. И просто что произошло? Она вколола низко, и, соответственно, препарат разошелся, произошла диффузия препарата, и просто у нее века опустилась. Конкретно куда нельзя, нет такого. Самая опасная зона, конечно, это зона под глазами. Если сюда вколоть большое количество бутылотоксина, здесь категорически колоть нельзя. Повторюсь, мезоботокс можно, но крайне-крайне такие дозировки, ну, очень дозированный. Но если колоть большое количество сюда бутылотоксина, в лучшем случае у нас будет просто непроизвольное слезотечение. То есть мы будем плакать. У нас блокируется носослезный канал. Это если мы туда попадем, и просто будет человек такой с такими глазами и слезы течь. Это в лучшем случае, хотя это тоже не симпатично. А в худшем случае, конечно же, это слепота. И тут уже ты ничего не сделаешь, это необратимо. Такое питание. Если, например, вкололи мы ботокс, ну, це так само, як філер. Я не знаю, чи можна ці препарати між собою порівнювати. Наприклад, філер колові можна його вивести. Чи є такий якийсь антипрепарат, что, например, ты вколола ботокс и вот прям что-то что ты можешь вколоть другой препарат, чтобы заблокировать действие попереднього. К счастью, можно улучшить такие последствия. Например, можно проколоть плазмотерапию, замечательно срабатывает. Не нравится, как ваш взгляд стал после ботоксина, не нравится то, что там птос, либо даже, не дай бог, там тоже отечность. Плазмотерапия очень хорошо срабатывает на данную процедуру, то есть это как антидот. Очень классно срабатывает микротоки, то есть аппаратные методики. То есть мы, получается, делаем микротоки, мы стимулируем наши мышцы, мы их прогреваем, стимулируем током, и у нас начинают обратно мышцы наши сокращаться и работать. Ну и третье, мы начинаем применять витамины группы В. Скажи, как ты себя чувствуешь после процедуры? Как вообще тебе? Было ли тебе комфортно? Процедура максимально швидка, безболезна. Это можно назвать, потому что відчуття Які під час процедури я не можу назвати їх болями, бо наприклад, так як ти казала, вдихаємо, видихаємо то є момент вдоху, ти робиш прокол, і нут, взагалі, просто воно все проходить. Яке єдине ще відчуття було це? В момент, коли ти вводила препарат, таке як будто би просто розпирало те місце. Ви можете побачити по мені, десь може легенькі сліди, які залишилися від проколів. Казала мені Аня, я просто там поробила масаж лиця для того, щоб препарат трошки швидше розійшовся в місцях проколу. Ну, якби, наприклад, мені зараз треба було десь піти, мене це взагалі не смутило, щоб я вийшла зараз на вулицю. Тобто немає нічого такого, щоб я завтра брала хворобове і визивала зараз собі таксі, бо я зараз в такому виді, що не можу вийти на вулицю. Тобто, ну я як на собі. І максимально комфортно перенесла. цю процедуру, У мене немає ніякої і тошноти, запаморочення. Тобто я себе абсолютно нормально почуваю. Через скільки мені прийти до тебе, щоб ми могли оцінити після результат. Mm. Я жду тебе на 15-й день в кабінеті. Ми посмотримо, як у нас бутилотоксин і покажемо всім нашим зрителям, як працює найбезпечніша процедура в косметології. Yeah.